Короче, ребята, на Логане появился скрип с левой стороны передней подвески. Думал, стабилизатор. Но, как выяснилось, это опорный подшипник. Снял стойку с Логана второго поколения, которое идет в машине 2 года, 30 тысяч прошла. Снял стойку, снимается элементарно, ничего сложного нету. 3 болта, 2 болта снизу и сверху 2 гайки. Вот такого плана стоял подшипник. Ну, конечно, сначала стоял чашка вот эта, потом стоял вот таким макаром подшипник опорный стоял. Что могу сказать? Снял я его, он хрустит весь. Ну, то есть вышел из строя. Короче, сейчас поменяю его. Поеду, куплю новый. Он не разборный, кстати. Вот он идет целиковый, вот такой вот. Если везде разбираются, то здесь его не разберешь. Вот. Поеду, куплю, поставлю, потом скажу результат, как у меня получилось. Помогло ли мне это? Ну, как бы все говорили, что это стойка-стабилизатор. Стойка-стабилизатор. Вот эта нижняя на Логане идет. Вот она. Вот здесь. Вот типа вот эти. Блин, не видно. Вот эта вот резинка вот здесь стоит. Втулка. И вот там стоит резинка на стабилизаторе. Типа они скрипят. Ну, как бы сейчас попробовал. Вот. Ходит. И ничего не скрипит. Значит, это только может делать подшипник. Сначала был скрип просто, когда подвеска отрабатывала свое. То есть на кочках подвеска отрабатывает. Скрип. С утра в машину садишься, скрипа нет. Вечером доходило до того, что уже приезжаешь, то есть резинка, я так понимаю, подсыхает. Приезжаешь домой, вечером поздно уже, ну я обычно в 12 ночи уже приезжаю, и уже скрип начал появляться при повороте руля. То есть машина стоит, заведена, начинаешь поворачивать руль влево-вправо, начинается тот же самый противный скрежет, который выводит прямо из себя. Как бы вот так. Если кому-то помогло, отпишитесь. Всем спасибо за просмотр.